Это растение растет везде вокруг нас, а мы топчем его ногами и не пользуемся его целительными свойствами. А ведь оно исцеляет буквально все тело, с головы до ног. Подорожник содержит алантоин. Это элемент, который стимулирует создание новых клеток. И акумен, который является противомикробным средством. Лист подорожника нужно растереть в руке и приложить к пораженному месту. Еще одно не менее важное свойство подорожника – это лечение заболеваний органов дыхания. Он прекрасно очищает органы дыхания от выделений и успокаивает воспалительные процессы. Для этой цели используют сироп подорожника и чай из подорожника. Просто залейте 1 ложку сухих листьев подорожника стаканом кипятка, накройте крышкой и дайте настояться. Процедите и пейте по 2-3 стакана в день после еды. А еще, подорожник останавливает не только наружные, но и внутреннее кровотечение. Помогает при язве желудка, геморроя, инфекции мочевого пузыря. Главное богатство подорожника – его сок. Он содержит вещества, обладающие антисептическим, противовоспалительным и ранозаживляющим действием. Его используют при порезах и ссадинах, а также в виде отваров и настоев, при заболеваниях желудка, легких и даже при кашле.